Planete имеешь мечту. И имеет чувство назначения, призвание, чувство и желание состояться и осуществляться. Бог это вкладывает в каждого. Это не просто ваша фантазия, это не просто вы такой странный. Пример Иосифа в Библии и урок, который он служит для нас, когда он видел сон, где была ему открыта его мечту. Урок, который это учит нас, следующий, что Господь Бог дает сон, который открывает будущее, который есть подсказка нашему призванию. Мечта, желание мечтать, либо через сон, либо в жизни, это не случайное явление природы. Вы должны это заметить. Это не простая фраза. То, что вы иногда спите, у вас снятся сны, иногда даже кошмарные. Поэтому нам иногда не нравятся сны вообще. Мы думаем, потому что сны не сбиваются, или они плохие сны. Поэтому, наверное, сны вообще не от Бога. Нет. Сны, которые снятся вам, и вообще это явление, как сон и сны. А также явление мечтать, возжелать что-то великого. Это не амбициозность. Это не просто амбициозность или карьеризм, который от дьявола. Нет, вот это желание мечтать тоже от Бога. Так что сон, мечта и подобные явления, которые побуждают нас, которые возбуждают в нас желание стать кем-то, быть кем-то, состояться, вкладывается в нас. Или заложены в нас Богом, не дьяволом. Итак, сон от Бога. Не всякий сон от Бога, но сама природа, явление, понятие, способность сниться, чтобы что-то снится тебе, виды сны, это от Бога. Бог вкладывал это в природу человеческого. Почему? Хороший вопрос. Чтобы мы не расстались важной характеристикой Бога. Какой? Характеристика Бога, которой Бог пытается вложить в нас через сны и мечты. Это его характеристика, которая называется предназначенности Бога или предназначение. Характеристика предназначения. Бог есть Бог предназначения. Вы должны это знать. Это значит, все, что Он создает, все, кого Он создал, Он предназначил к чему-то. Если бы вы это записали, неплохо было бы. То есть, Бог ничего просто так не делает. Все, что Он делает, и все, кого Он создает, или даже все, что Он делает с какой-то целью. Он есть Бог предназначения. Допустим, если Господь создал деревьев, и есть некоторые деревья в городе здесь у вас, зелень. Это не просто так. Это дает что-то. Ощущает природу. Дает успокоение. Если Господь создал животных, есть цель, есть предназначение, чтобы мы кушали, чтобы мы ели. Индейцы почему-то думали, индусы или как они, думают наоборот. Но они не кушают, но мы кушаем. Мы исполняем Божье предназначение.
Ничего. Бог есть Бог предназначения. Войдем в человеку. Если Он создал вас, это значит, Он вас создал какой-то цели, для какой-то задачи. Но из-за суеты и проблем повседневных, каждый день, неприятностей, давление, тяжести, неустройства, мы очень быстро можем забыть, что Бог создал нас для какой-то предназначения, для какой-то цели в жизни. Мы начинаем думать, что я никто, ничего со мной не будет, я ничего особенного не могу делать, я как все и так далее, ничего у меня не выйдет. Из-за проблем, из-за отношений других людей к нам. Поэтому, чтобы мы не забыли важнейшую часть, важнейшую часть нашей натуры, и почему Он создал нас, Он дал нам способность, о которой мы говорим. Способность мечтать. И даже когда вы теряете способность мечтать, Бог начинает давать вам сны, который начинает возбуждать что-то у вас, материальное, который начинает подсказывать вас, и подталкивать вас к тому, что ты можешь что-то делать, может быть, это действительно Бог, может быть, действительно ты что-то сделаешь. Мечта, сны, это часть Божьей природы. Видеть будущее, видеть конец с самого начала. Но потому что мы не всегда это знаем. Он эту часть себя видит конец с самого начала, вкладывая в нас через мечты и через сны. Хорошая мысль, как вы думаете? Так что цените ваши мечты и цените ваши сны. До того, как я продолжу, я хочу сказать, чтобы я не забыл. Я вижу, что переводят вот там одному брату. Да, вы не пастор, нет? Потому что когда я спрашивал, чтобы пастор поднял руку, вы не поднимаете почему-то? Да, руку. А? Ну, пускай придет на пасторское общение. Я вас приглашаю. А также здесь, вот, тоже переводят. Yeah, but you qualify. Yes, you do the best job. Why don't come? You come. Не только пастыря. Вы знаете, иногда мы пастыря монополисты. Потому что мы пастыря, и мы всегда говорим, только пасторское собрание, пасторское общение, пастыря и помощники, приходите. А как по поводу апостолов? Как по поводу пророки? Как по поводу евангелисты? Как по поводу учителя? Если вы входите в эти одни из этих приходите на ваши, после двух. Хорошо? Хорошо? Я вам разрешаю. Я просто отошел от сцены. Это было мое сельское приглашение, которое. Аминь. Я тоже сам делал в Киеве. Я просто говорю, пасторская школа, пасторская, забиваю. Но я уже тренирую мои людей, чтобы они знали, что когда я говорю пасторская, я имею в виду вообще там все. Окей. Помощи какие же помогут вам осуществлять ваши мечты. У кого, если я говорил, что это Бог дает нам мечты, это Бог дает нам сны, то у кого они когда-то были мечты или сны о своей жизни и будущем? Были ли у кого-то? Может быть, есть еще у кого-то? Должна быть. Если нет мечты, если нет стремления к чему-то, вот почему люди совершают самоубийство. Это ненормально! Это антинорму! Когда нет у вас мечты. Так что упрямитесь.
Вернитесь в кладовую вашу. Душевную кладовую. То есть мусорный ящик. Куда вы запрятали эти мечты, которые были у вас. Есть некоторые из вас, да, это от Бога я говорю. Есть некоторые из вас, которые были в мечте хорошие от Бога, но вы выбросили их в мусорники. Ну, потому что вы потерпели поражение, потому что что-то не получилось, потому что вы ошиблись где-то. Вы запрятались в мусорный ящик. Я пришел, чтобы пригласить вас копаться в мусорник. Разве это не здорово? Я думаю, это хорошая идея. Найдите его еще раз. Поверьте в него еще раз. И поверьте в Богу, который дал вам, во-первых. И давайте будем работать над этим. И вы увидите, что что-то прекрасно выйдет из мусорника. Разве Бог не чудный? Я думаю, он чудный. Если вы уже нашли, вспомнили эти мечты, которые были, если вы уже нашли, давайте посмотрим на те вещи, которые могут помочь вам осуществлять их. Конечно, целая книга есть об этом. Но то, что я сейчас говорю, нету в книге. Во-первых, первый пункт. То, что я хочу, чтобы вы знали, который может помочь вам. Решит 29, 18, вы все знаете, что там. Без откровения свыше народ не обуздан, а соблюдающий закон блажен. Сон и мечта – это один из способов получить откровение свыше, который Бог использует. Даже до того времени, как мы стали с вами верующими. Бог это использует, чтобы вкладывать в нас мечту Его и желание состояться. И когда мы имеем какую-то цель в жизни, какое-то желание, следующий шаг, который вы должны начинать делать, это начинать искать людей, которые в том направлении или схожее направление вашего призвания уже ходили. Те, которые уже ходили когда-то в этом направлении или в схожем направлении. Почему это так? Каждый день я это говорю, почему пока я здесь. Это так, потому что Бог на небе, но Он дал дары людям. А люди рядом с тобой. Люди здесь. Поэтому ты должен искать людей. Очень часто мы думаем, потому что мы харизматы. Мы думаем, потому что мы думаем, что этим самым мы можем быть духовные. Мы думаем, я не ищу людей, я ищу только Бога. А вашу ищи его. Закройся в комнате. Зачем тогда ты ходишь в магазин? Не надо искать людей. Ищи Бога. В комнате ищи. Или в пустыне. Ты помнишь Иоанна Крестителя? Вот он там, он искал Бога. Мы хотим быть религиозны, и мы говорим, мы не ищем людей. Нет. Мне не нужен никакой человек. Если Богу надо, он мне даст сам. Молодец. Но почему-то Бог не так считает. Бог не считает так, потому что Бог все равно говорит, Он дал дары людям. Дары даны людям, чтобы ты мог разузнать эти дары. И получить то, что тебе надо с этих даров. Помните Евангелие от Иоанна 4 главы? Он говорит этой самарянке, если бы ты знала дар Божий, ты бы спросила у него. Проблема наша в том, что мы не всегда узнаем, различаем даров Божьих. Если бы ты узнала дар Божий, если бы ты узнала дар Божий, ты бы просила.
У него, то, в чем ты нуждаешься, то есть, то, в чем ты нуждаешься, закрытый в этом даре Божьем. Если бы ты знала дар Божий, ты бы спросила то, что тебе надо, то воду живую, я бы дал тебе воду живую. Вот, тебе надо вода живая, это то твоя потребность, но ты не знала, что оно у меня есть, а у меня оно есть, потому что я дар Божий. Дар Божий, все, что нужно человеку здесь на земле, они запрятаны в его дарах по всему миру. Чтобы вы знали. Вот почему мы нуждаемся друг в друге. Поэтому, когда, даже если я пастор, я не имею никакого общего дела с бизнесом, или я не разбираю ничего там, но потому что я дар Божий, мои бизнесмены, политики, они приходят ко мне, сидят и задают вопросы, и я даю им ответы. Потому что я дар Божий. Если они узнают, если они только могут узнать, распознать этого дара Божия как дар Божий, в этом даре есть твои потребности. Вот почему вы не можете говорить, вот Бог мне скажет сам, Бог сам скажет. Вот. Нет? А Бог говорит, я пленил все. Ефесянам 4. 8-10. Я пленил все. И дал дары людям. Иисус, написано, что зашедший тоже вошедший. Иисус, который зашел, он тоже восхотился, вошедший, так? И пленил все, отдал дары людям. О чем речь идет? Он пришел на землю, как дар сам, пленил все, вошедший, и дал вместе себе, как один дар, единственный, дал дары людям, чтобы в этих дарах были потребности людей исполнены. В общем деле. И если люди будут знать эти дары Божьи, все, вы можете просить, и дано будет вам то, что вам нужно. Но истина в том, что не только он пленил все, значит, он взял все под своей властью. Все под силу Бога. Но Бог на небе. Он зашедший, тоже вошедший. Он уже ушел. Но на землю он вернул дары. Он отдал дары. Аминь. То есть, чтобы через эти дары, он уже пленил все уже есть, все уже покорено ему, все уже починаются. Чтобы через эти дары, то, что уже починается ему, могут быть отданы тебе. Потому что Господь на земле, и все наполняющее ее. Вы здесь? Поэтому, когда мы знаем, поэтому людям разным даны разные благодати, разные помазания и так далее. И когда Бог призывает нас к какому-то призванию, бизнесу, призванию, какому-то служению, поймите, первое то, что вы должны начинать делать, это начинать искать тех людей, которые уже состоялись, которые уже отличались, или у кого есть схожие или подобные благодать, с которых Бог вас призывает. Начните изучать их шаги к успеху. Как они это сделали. Потому что если ты пытаешься делать что-то один раз, ты пытаешься, допустим, построить церковь 100 человек, а кто-то уже построил церковь 10 раз больше, 10 тысяч человек, то не надо большое откровение, чтобы знать, что тебе надо, если ты не глупый, окончательно, тебе надо каким-то образом что-то подойти к нему и учиться. Но откровение не надо. Но иногда нам надо это говорить еще раз, но что поделаешь. Это элементарно. Но, то есть первое, что вы должны начинать делать, это начинать искать людей, которые имеют, если ты бизнесмен, если ты хочешь быть успешным бизнесменом, начни искать биографии успешных христианских бизнесменов. Считай все то, что ты можешь. И не только христианский. Начни приобретать все знания, которые ты можешь в этом направлении твоего призвания. Не только у верующих. Поступи в институт, иди учись в школу. Иди учись в университете. Или заочно, или сам образуй себя. Потому что даже люди, которые там в миру, у них тоже есть дары. Потому что в этом Ефесянам написано, он дал дары не только верующим, людям. Есть тоже у них какие-то способности, которые мы не знаем.
Поэтому люди достигают, вообще то, что люди достигают в миру, многие даны таланты. Поэтому мы должны изучать. И Божье, то, что у них есть, взять. Притчи, откройте, пожалуйста, со мной притчи. Знание – это первый шаг к успеху. Приобретание знания. 4 глава притчи. Не, извините, сначала 2 глава. 2 глава притчи. Со 2 стиха по 5 стихи. Так что ухо твое сделаешь внимательным к мудрости и наклонишь сердце твое к размышлению. Если будешь призывать знание и взывать к разуму, если будешь искать его, как серебра, и отыскивать его, как сокровище, то уразумеешь страх Господень и найдешь познание о Господа, о Боге. Поймите, что Бог здесь говорит, если ты будешь призывать знание, и если ты будешь искать разумение, Бог говорит, чтобы мы призывали знание. Бог говорит, чтобы мы взыскали разум. И Он говорит, если ты будешь искать его, как серебра, и отыскивать его, как сокровище, знание — это больше серебра. Потому что многие из нас, наша проблема, мы хотим быть богатыми, мы хотим состояться в жизни, и мы думаем, что состояться в жизни — это значит быть богатым. И мы начинаем искать золото, мы начинаем искать серебро, мы начинаем искать деньги. Но не деньги, это не Божий путь, это мирской альтернатив, это мирской фальш, который Он дает нам. Но Бог дает нам другое. Он говорит, если ты хочешь быть успешным, если ты хочешь иметь успех во всех своих путях, ты должен призывать знание, бежать к знанию, и ты должен взывать к разумению. И не просто как-то, как получится и так далее. Нет, Бог говорит, если ты будешь искать его знание, как серебро. Вы знаете, как люди ищут серебро? Они готовы убивать людей, чтобы найти серебро. Они шахтеры, лезут туда, вглубь земли и копают сюда, чтобы искать деньги, зарплату какую-то получить. Люди идут в университет, в институт, чтобы выучить какие-то специальности. Уезжают за границу. Бог говорит, именно так мы должны с вами искать знание — это сокровище. Знание — это больше золота. Знание, оно дороже серебро. Пока мы с вами не начнем ценить знание, мы еще не начали, мы еще не решили состояться в жизни. Первый шаг к тому, чтобы состояться в жизни, это искать откровение, знание Бога, знание в этом направлении не только к Богу, но направление твоего призвания, направление твоей профессии, направление того, к чему Бог тебя призывает. Если ты будешь искать это знание, как серебро, и если ты будешь отыскивать его, именно изыскивать, вот, есть, надо усилие, как сокровище. Если ты будешь это делать, искать разум, как сокровище, тогда ты найдешь мудрость. Видите, о чем дело? Бог говорит, чтобы мы искали знания. Призови знания. Вот почему в нашей церкви раньше я жалел людей. Сделайте дешевле кассеты, сделайте, книги подешевле, люди бедные. Но теперь, мы дешевле пока продаем у вас. Потому что мы еще, может быть, мы не знаем, как у вас уровни откровения в этом направлении. Но в нашей церкви, я говорю, сделайте подороже. Кассеты, аудио. Потому что эти знания, которые здесь есть, оно дороже, оно дороже. Одна кассета дороже твоей квартиры, дороже твоей машины, дороже всего то, что ты можешь делать в жизни. То, что я говорю, стоит не $10. И я теперь говорю людям, вместо чтобы купить шарфы, вместо чтобы купить брюки, вместо чтобы купить галстук, вместо чтобы купить косметику женщине, идите покупать кассеты. Поэтому у нас, потому что она дороже. Оно дороже. Вот почему, я удивляюсь, я ходил специально сегодня, перед чем я пришел сюда, и смотрел на кассы, на столики.
И я удивился, что какие-то еще стоят книги. Я говорю, хорошо, я уеду, а потом поеду в другое место. И вы будете говорить, как нам найти эти книги этого пастора? Вы будете искать. Я вам покажу более интересную вещь. 4 главу Ефесянам притчи. 4 глава. 7 стиха. Главная мудрость во всем деле. Во всем деле. Wisdom is a principal thing. Wisdom is the principal thing. Главная мудрость. Главное. На английском мне больше нравится. So, главное – это превосходящая вещь. Оно главное во всем. Если вы хотите состояться в жизни, друзья мои, перестаньте искать серебро, перестаньте искать золото, начните искать знания и премудрости. Главное мудрость. Главное мудрость. Главное мудрость. И поэтому, потому что главная мудрость, говорится дальше нам, приобретай мудрость. И всем имением твоим приобретай разум. Алло, Бог говорит, приобретай. Что такое приобретай? Покупай. Приобретай, покупай мудрость. Покупай мудрость. Покупай мудрость. Покупай мудрость. Мудрость это не дешевая вещь. Мудрость это не то, что... Вот многие из нас, что мы думаем о мудрости? Мы думаем, вот, мы Соломоны. Сплю. Бог скажет, дай тебе мудрость. Проснулся, и я мудрый. Сиди там. Сиди там. Проснулся, и я... Так не бывает. Сам Соломон это писал. Он говорит, мудрость надо покупать. Во всем деле. Во всем деле. А многие из нас проходим, но не могу сейчас себе позволить. За квартиру надо платить. Потому что мы не понимаем, что важнее квартира или мудрость. Потому что мы не понимаем, что важнее одежды, квартира, машина или мудрость. Мы ценим все остальное, мы возвеличиваем все ненужное гадости мира всего. И не снижаем то, что Бог ценит. Помилует нас Бог. Почему Бог говорит, приобретай, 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 приобретай. Поэтому, когда я слышал вчера, пастор говорил, мы ездили в Америку, и мы накупили книг. Они могли бы вещи купить, но они накупили книг на $4000. Я говорю, он знает, о чем речь. Приобретай, приобретай мудрость, приобретай мудрость. Это первое условие к тому, чтобы состояться в жизни. Ты не можешь приобрести мудрость и не состояться в жизни. Не бывает. Вот почему написано, что приобретай мудрость и всем имением твоим, всем имением своим. Это значит, приобретай разум. Что это значит? Всем имением. Это значит, будет оправдано даже Богом, если бы ты продал дом, квартиру и одежды, все, чтобы приобрести разум. Всем имением. Вот насколько важно. Вот насколько важно. Многие из вас, вот одна женщина была, которая приезжала к нам в Киев. Она меня видела в Латвии. Она там была на конференции у Дева, я там проповедовал. И когда она увидела это, она приехала тут же в Киев, чтобы видеть, что я такой проповедь еще не слышал. Не слышал. Она из Ленинграда здесь. Я ее не вижу. Я ее видел вчера. Вот она здесь. Вот еще одна здесь. Вот потом вы подойдете на сцену после проповеди. Вы будете свидетельствовать. Они говорят, что у нас нету денег, нету ничего, но мы продали все, мы сделали все, мы ехали туда. И я вижу, и везде в Санкт-Петербурге, с Америки теперь люди приезжают в Киев, чтобы побить просто на проповеди и на конференции. И везде в Санкт-Петербург вы не можете от 10 билетов купить для одного человека. Только чтобы добраться. Любой ценой. Нужно мудрость приобретается.
Este te judioși tu ani prini sud, vor budu jezi I budu putka ani jezi a ja budu slušati. Aha. Te ne pokupaješ tišivo. Tebe tolika da tebe tamo ni da hodit. Opa što mu ni da hodit. No kad te bude tracit na eta, te budeš izrashodovat na eta, вот тогда что тогда идет. Вот, да. Приобретай мудрость, потому что главное мудрость. Чтобы состояться вообще в жизни, главное это не деньги. Главное это что? Потому что ты можешь быть богатым, и ты придешь в тупику своей жизни, все, оно тебе не поможет. Но мудрость, она украсит тебе любой день, любое время. Вот почему стоит продать все и приобрести ее. Вот почему написано дальше в 8 стихе, высоко цени ее, высоко цени ее, высоко цени ее, и она возвысит тебя. И она что? Возвысит тебя. Какое твое желание в жизни? Кем ты хочешь стать? Какую вершину ты хочешь подняться? Какую высоту ты хочешь возвышаться? Написано, то, что возвышает в этой жизни, это мудрость. Цени ее высоко. Цени ее высоко. Только те люди, которые ценят ее высоко, только они достойны, только они заслуживают того, что он их поднимает высоко. Цени ее высоко. Цени высоко мудрость. И ты состоишься в жизни. Она поднимет тебя. Она возвысит тебя. В твоем бизнесе мудрость возвысит тебя больше, чем способности других. Мудрости, которые ты набираешь из Слова Божьего. Мудрость, которую ты набираешь из того, что ты считаешь, но в книгах других успешных людей и так далее. Она возвышает. Высоко цени ее. Она возвысит тебя. Она прославит тебя. Если ты прилепишься к ней. Если ты прилепишься к мудрости, написано, она прославит тебя. Она прославит тебя. Но для того, чтобы она прославила тебя, надо прилепиться к мудрости. Прилепиться к ней. И когда я говорю о мудрости, я не говорю только о христианской вещи, литературе. Считай все, глотай все. О, лучшее слово. Глотай все. От живое. Не драй все. Во все вещи, которые не только можно. Мудрость. Главное в мудрости. Если ты ценишь ее высоко, она возвысит. Скажи кому-то рядом, мудрость возвышает. Она прославит тебя, если ты высоко ценишь ее. Я написал об этом книгу. Есть книга у меня там, мудрость, которая возвышает. Она возложит, 9 стих, возложит на голову твою прекрасный венок, доставит тебя великолепный венец. Почему вы думаете, что я темнокожий, несмотря на то, что я такой резкий и так далее, и почему все равно люди идут и слушают? Потому что я знаю, что тайна успеха и возвышения не в культуре, и культура будет культурной, и быть как корректнее, и так далее. Нет, это наполнять себя мудростью. Поэтому у людей не будет выхода. Потому что даже если они не хотят, ты все равно будет возвышен Богу над ними, что они будут вынуждены учиться у тебя. Каким бы ты ни был, они вынуждены будут терпеть тебя. Главная мудрость. Главная мудрость. Главная мудрость. Поэтому, несмотря на то, как я выгляжу, потому что мудрость украшает, ставит прекрасный венок на голове. Вот почему, я темнокожий, в белом обществе, но вы начинаете быть слепым к темной коже. Вы начинаете воспринимать меня, как будто я белее вас. В общем деле. Это работа мудрость. Потому что написано, что мудрость просвещает лицо, имеющее ее. В общем деле. Мудрость просвещает лицо, имеющее ее. Yes. Аминь.
Мы все нуждаемся в том, чтобы учиться. Так что первая вещь, что вам надо делать, вы видите, что у кого-то что-то есть, бегите. Я вам скажу одно, что я даже у себя самого учусь. У меня свои же кассеты дома, которые я слышал, это 250 штук. Набор такой. Другой пастор говорит, что я видел этого пастора, слышал его первый раз, и теперь у меня 1000 его кассет. 1000 штук. 1000. 1000. Больше 1000, он говорит. Он говорит, после того, как я начал глотать все то, что он говорит, моя церковь утроилась. За короткое время. А до того я хотел бросить все. Все то, что тебе надо, уже есть у кого-то. Но будет ли у тебя достаточная мудрость, чтобы распознать это? Поэтому в вашем церкви Бог дал вам дар. Пастор, служителя. В вашем городе есть бизнесмены, которые уже стали миллионеры, которые сами. Иди посей деньги в них. Учись их истории. Или в Америке и так далее. Читай их книги. И Бог покажет тебе что-то, которое станет потом как прыжком, или как это, пружиной, или как, чтобы трамплином и ташком тому, чтобы ты мог достичь твой успех. Вторая истина, которая нужна вам. Вторая истина, которая вам нужна. Особенно вам, брат. Вторая истина, которая вам нужна. Вам нужно стараться прикасаться к вашей мечте каждый день. Старайтесь дотрагиваться к вашей мечте каждый день. То есть вы знаете эту мечту, она у вас где-то есть, написана, может быть. Вы сделаете что-нибудь об этой мечте каждый день. Допустим, вы приобретаете знания, так? Вы читали что-то, или вы только что видели что-то, и какое-то знание. Применяйте это знание. Применяйте что-то в отношении к вашему призванию, к вашей мечте каждый день. Даже если вы нечего делать вам, то хотя бы молитесь об этом. Каждый день молитесь о вашей мечте, вашем призвании. Кроме молитвы можно каждый день размышлять. Думать, мечтать. Потому что когда вы мечтаете, не мечтать, размышлять. Когда вы размышляете, Дух Святой вкладывает что-то в вас, рождает что-то в вас. Мечтайте, размышляйте об этом призвании, об этом деле вашем. Как я могу больше расширяться? Как я могу увеличивать это самое? Какой рынок мне найти еще? Какие способы мне расти церковь? Что еще я не делал, который я мог делать? Но если вы думаете и размышляете, у вас нет идеи. Если не будет у вас идея, это потому что вы мало считаете. Учитесь. Каждый раз, когда вы будете достаточно учиться, у вас всегда будут рождаться новые идеи. Чтобы развиваться и увеличивать свое служение. Или свой бизнес, свое дело. Конечно же, до того, или во время вашей мечты, вы имеете мечту, вы должны размышлять об этом для того, чтобы у вас вырисовывалось, или как мы говорим, вырисовывалось планы и программы действий. Вы должны постоянно вырабатывать какие-то планы, какие-то программы. Я, допустим, каждый день стою, когда я в Киеве. Когда я не в Киеве, я вообще забываю, что я пастор. Что у меня есть какое-то дело. Но когда я в Киеве, каждый день стою, и мои первые после молитвы, и даже во время молитвы, я задаю себе вопрос, я копаю в себе, что новое мне делать, что мне менять в церкви сегодня, что мне добавить, что мне делать, какие инструкции мне дать секретарям, какие инструкции мне дать помощникам, какие инструкции мне дать самому себе, что мне дать. То есть у вас должна быть система размышления, система мышления. Вы должны иметь систему мышления, выработанная система мышления. Что такое система мышления? Система мышления – это то, когда вы программно составляете себе
размышлять и думать о вашем направлении вашего призвания или вашей работы. Вы заставляете себя думать каждый день, и вы заставляете себя находить какие-то пункты от один действия, то есть пункт действия, или как мы можем это назвать, мысли, которые дают вам толчок, чтобы что-то делать. Идеи действия, план действия. Каждый день. Если это у вас нет будущности. Ваш бизнес может процветать сегодня, ваше служение может процветать сегодня, но если у вас не будет системы мышления, нет будущности этого дела. Не будет роста. Вот почему многие церкви дорастают до определенного уровня, а потом остаются там. 300 человек, 200 человек, 100 человек, потому что нет системы мышления, размышления. Когда у вас на месте система размышления, и вы считаете, ищете мудрость, постоянно Бог будет вам подсказывать, что менять, что исправлять, что добавить и так далее. Бог будет вам показывать. Вот каждый раз, когда наша церковь стоит на месте, я знаю, что это время что-то менять. Гибкость. Но это не придет к вам. Вы не будете знать, о чем, что менять, если не будет системы размышления. Это все то, что я говорю. Однажды я проповедовал таким образом нашим бизнесменам. И был один бизнесмен из другой страны. Приехал к нам. И мне говорит, потом, после учения, говорит, идите сюда. То, что вы учите, если бы я не был верующий, я был верующий, он говорит, мы платим деньги, чтобы ходить на такие курсы, на такие учебы. Он говорит, но то, что вы даже учите, он говорит, что я готов дать вам $1 миллион, чтобы получить вот то, что вы учите. Так говорит мне. Он бизнесмен, он сам миллионер. Потому что все есть здесь. Поэтому я не могу понять, как проповедник Евангелия мог когда-то быть против успеха. Это значит, они не знают Бога. Я знаю Бога успеха. Через систему размышления планы действий рождаются у вас постоянно. И согласно Аввакума, 2 глава, 2-3 стих. Все идеи, которые Господь рождает в вас, можно открыть вообще-то. Нужно вам записывать их. И отвечал мне Господь и сказал, запиши видение и начертай ясно на скрижалях, чтобы считающий легко мог прочитать. Ибо видение относится еще к определенному времени. Очень часто то, что Бог будет вам открывать, может быть, вы пока не можете делать, но идеи – самый дорогой товар. Поэтому вы пишите это все равно. Вот почему Бог сам говорит, все, что Он тебя будет открывать, пиши, начертай. Если ты художник или ты пастор, начертай, рисуй это, нарисуй это, или писай. Делай план, делай чертежи, чтобы считающий мог прочитать. Ибо видение относится еще к определенному времени и говорит о конце и не обманет. И хотя бы замедленно, жди его, ибо непременно сбудется, не отменится, сбудется. Потому что через систему размышления, особенно когда вы молитесь в духе, и вы думаете. Когда мы молимся в духе, наша голова не работает, наш мозг, поэтому вы молитесь и думаете, и размышляете. В это время Бог будет вкладывать идеи. Поэтому даже если это нереально для вас пока, пишите. А потом в следующем, дальнейшем, Бог будет расширять это вам. Расширять. Вы сможете знать, что делать, как делать и так далее. Вот наш офис, вот он знает, он будет сегодня говорить на второе служение, пастор. Его проблема, и проблема всех людей, моих пастырей, это в том, что времени не хватает. У меня всегда, я всегда нагружаю их на 2 месяца вперед. Я требую, чтобы они делали за 2 недели. Значит, у вас нет системы размышления, системы мышления. Оно нужно. Запишите. И двигайтесь в этом направлении, работайте по этому. 3 пункт. Чтобы состояться в жизни. 3
помощь вам, чтобы состояться в жизни. Научитесь превратить ваши разочарования в ваше преимущество. Научитесь превратить ваши неудачи в вашу силу. Learn to turn your disadvantages into opportunities. Learn, design the system of turning your disadvantages into advantages, into opportunities, turning your failures to your sources. Научитесь превратить ваши неудачи, ваши, setbacks, как это? Ваши разочарования, то, что не получается у вас, научите превратить это все в ваши ступеньки, ваши источники. То, что у вас не получается, у всех нас будут какие-то разочарования в жизни. У всех нас будут какие-то неудачи время от времени. Но мудрость жизни заключается в том, чтобы научиться превратить наши неудачи, наши отступления какие-то, наши падения какие-то в нашу силу и в крепость. Псалом 83 говорит нам, чтобы мы находили источник в нашем долине. Переживание долины, valley experiences, обязательно в жизни каждого человека. 83-й псалом, на английском это 84 будет. 7 и 8 стихи. Проходя долину плача, которые из вас, да, это от Бога я говорю, есть некоторые из вас, которые были вместе хорошие от Бога, но вы выбросили их в мусорники. Потому что вы потерпели поражение, потому что что-то не получилось, потому что вы ошиблись где-то, вы запрятались в мусорный ящик. Я пришел, чтобы пригласить вас копаться в мусорник. Разве это не здорово? Я думаю, это хорошая идея. Найдите его еще раз. Поверьте в него еще раз. И поверьте в Богу, который дал вам, во-первых. И давайте будем работать над этим. И вы увидите, что что-то прекрасно выйдет из мусорника. Разве Бог не чудный? Я думаю, он чудный. Если вы уже нашли, вспомнили эти мечты, которые были, если вы уже нашли, давайте посмотрим на те вещи, которые могут помочь вам осуществлять их. Конечно, целая книга есть об этом. Но то, что я сейчас говорю, нету в книге. Во-первых, первый пункт. То, что я хочу, чтобы вы знали, который может помочь вам. Притчи 29, 18, вы все знаете, что там. Без откровения свыше народ не обуздан, а соблюдающий закон блажен. Сон и мечта – это один из способов получить откровение свыше, который Бог использует. Даже до того времени, как мы стали с вами верующими, Бог это использует, чтобы вкладывать в нас мечту Его и желание состояться. И когда мы имеем какую-то цель в жизни, какое-то желание,
Следующий шаг, который вы должны начинать делать, это начинать искать людей, которые в том направлении или схожее направление вашего призвания уже ходили. Те, которые уже ходили когда-то в этом направлении или в схожем направлении. Почему это так? Каждый день я это говорю, почему-то, пока я здесь. Это так, потому что Бог на небе, но Он дал дары людям. А люди рядом с тобой. Люди здесь. Поэтому ты должен искать людей. Очень часто мы думаем, потому что мы харизматы. Мы думаем, потому что мы думаем, что этим самым мы можем быть духовными. Мы думаем, я не ищу людей, я ищу только Бога, а вашу ищи его. Закройся в комнате. Зачем тогда ты ходишь в магазин? Не надо искать людей. Ищи Бога в комнате, ищи, или в пустыне. Ты помнишь Иоанна Крестителя? Вот он искал Бога. Мы хотим быть религиозны, и мы говорим, мы не ищем людей. Нет. Мне не нужен никакой человек. Если Богу надо, он мне даст сам. Молодец. Но почему-то Бог не так считает. Бог не считает так, потому что Бог все равно говорит, Он дал дары людям. Дары даны людям, чтобы ты мог разузнать эти дары. И получить то, что тебе надо с этих даров. Помните Евангелие от Иоанна 4 главы? Он говорит этой самарянке, если бы ты знала дар Божий, ты бы спросила у него. Проблема наша в том, что мы не всегда познаем, узнаем, различаем даров Божьих. Если бы ты узнала дар Божий, ты бы просила у него то, в чем ты нуждаешься. То есть, то, в чем ты нуждаешься, закрытие в этом даре Божьем. Если бы ты знала дар Божий, ты бы спросила то, что тебе надо. То воду живую, я бы дал тебе воду живую. Вот, тебе надо вода живая. Это то твоя потребность. Но ты не знала, что оно у меня есть. А у меня оно есть, потому что я дар Божий. Дар Божий. Все, что нужно человеку здесь на земле, они запрятаны в его дарах по всему миру. Чтобы вы знали. Вот почему мы нуждаемся друг в друге. Поэтому, даже если я пастор, я не имею никакого общего дела с бизнесом, или я не разбираю ничего там, но потому что я дар Божий, мои бизнесмены, политики, они приходят ко мне, сидят и задают вопросы, и я даю им ответы. Потому что я дар Божий. Если они узнают, если они только могут узнать, распознать этого дара Божий, как дар Божий, в этом даре есть твои потребности. Вот почему вы не можете говорить, вот Бог мне скажет сам, Бог сам скажет. Вот. Нет? А Бог говорит, я пленил все. Ефесянам 4. 8-10. Я пленил все. И дал дары людям. Иисус, написано, что сошедший тоже вошедший. Иисус, который зашел, он тоже вошедший, так? И пленил все, дал дары людям. О чем речь идет? Он пришел на землю как дар сам, пленил все, вошедший, и дал вместе себе, как один дар, единственный, дал дары людям, чтобы в этих дарах были потребности людей исполнены. В общем деле. И если люди будут знать эти дары Божьи, все, вы можете просить, и дано будет вам то, что вам нужно. Но истина в том, что не только он пленил все, значит, он взял все под своей властью. Все под силу Бога. Но Бог на небе. Он зашедший, тоже вошедший. Он уже ушел. Но на землю он вернул дары. Он отдал дары. Аминь. То есть, чтобы через эти дары, он уже пленил все уже есть, все уже покорено ему, все уже починаются. Чтобы через эти дары, то, что уже починается ему, могут быть отданы тебе.
Потому что Господь на земле, и все наполняющее ее. Вы здесь? Поэтому, когда мы знаем, поэтому людям разным даны разные благодати, разные помазания и так далее. И когда Бог призывает нас к какому-то призванию, бизнесу, призванию, какое-то служению, поймите, первое то, что вы должны начинать делать, это начинать искать тех людей, которые уже состоялись, которые уже отличались, или у кого есть схожие или подобные благодати, с которых Бог вас призывает. Начните изучать их шаги к успеху. Как они это сделали? Потому что если ты пытаешься делать что-то один раз, ты пытаешься, допустим, построить церковь 100 человек, а кто-то уже построил церковь 10 раз больше, 10 тысяч человек, то не надо большое откровение, чтобы знать, что тебе надо, что ты не глупый, окончательно, тебе надо каким-то образом что-то подойти к нему и учиться. Но откровение не надо. Но иногда нам надо это говорить еще раз, но что поделаешь. Это элементарно. То есть первое, что вы должны начинать делать, это начинать искать людей, которые имеют, если ты бизнесмен, если ты хочешь быть успешным бизнесменом, начни искать биографии успешных христианских бизнесменов. Считай все то, что ты можешь. И не только христианский. Начни приобретать все знания, которые ты можешь в этом направлении твоего призвания. Не только у верующих. Поступи в институт, иди учись в школу. Иди учись в университете. Или заочно, или сам образуй себя. Потому что даже люди, которые там в миру, у них тоже есть дары. Потому что в этом Ефесянам написано, он дает дары не только верующим, людям. Есть тоже у них какие-то способности, которые мы не знаем. Поэтому люди достигают, вообще то, что люди достигают в миру, многие даны таланты. Поэтому мы должны изучать. И Божье то, что у них есть, взять. Притчи, откройте, пожалуйста, со мной притчи. Знание – это первый шаг к успеху. Приобретание знания. 4 глава притчи. Не, извините, сначала 2 глава. 2 глава притчи. Со 2 стиха по 5 стихи. Так что ухо твое сделаешь внимательным к мудрости и наклонишь сердце твое к размышлению. Если будешь призывать знание и взывать к разуму, если будешь искать его, как серебра, и отыскивать его, как сокровище, то уразумеешь страх Господень и найдешь познание о Господе, о Боге. Поймите, что Бог здесь говорит, если ты будешь призывать знание, и если ты будешь искать разумение, Бог говорит, чтобы мы призывали знание. Бог говорит, чтобы мы взыскали разум. И Он говорит, если ты будешь искать его, как серебра, и отыскивать его, как сокровище, знание это больше серебра. Потому что многие из нас, наша проблема, мы хотим быть богатыми, мы хотим состояться в жизни. И мы думаем, что состояться в жизни, это значит быть богатым. И мы начинаем искать золото, мы начинаем искать серебро, мы начинаем искать деньги. Но не деньги, это не Божий путь, это мирской альтернатив, это мирской фальш, который Он дает нам. Но Бог дает нам другое. Он говорит, если ты хочешь быть успешным, если ты хочешь иметь успех во всех своих путях, ты должен призывать знание, бежать к знанию, и ты должен взывать к разумению. И не просто как-то, как получится и так далее. Нет, Бог говорит, если ты будешь искать его знание, как серебро. Вы знаете, как люди ищут серебро? Они готовы убивать людей, чтобы найти серебро. Они шахтеры влезут туда, вглубь земли и копают сюда, чтобы искать деньги, зарплату какую-то получить. Люди идут в университет, в институт, чтобы выучить какие-то специальности. Уезжают за границу. Бог говорит, именно так мы должны с вами искать знание.
Знание – это сокровище. Знание – это больше золота. Знание – оно дороже серебро. Пока мы с вами не начнем ценить знание, мы еще не начали, мы еще не решили состояться в жизни. Первый шаг к тому, чтобы состояться в жизни, это искать откровение, знание Бога, знание в этом направлении не только к Богу, но направление твоего призвания, направление твоей профессии, направление того, к чему Бог тебя призывает. Если ты будешь искать это знание, как серебро, и если ты будешь отыскивать его, именно изыскивать, вот, есть надо усилие, как сокровище. Если ты будешь это делать, искать разум, как сокровище, тогда ты найдешь мудрость. Видите, о чем дело? Бог говорит, чтобы мы искали знание. Призови знание. Вот почему в нашей церкви раньше я жалел людей. Сделайте дешевле кассеты. Сделайте, книги подешевле, люди бедные. Но теперь, у вас мы дешевле пока продаем у вас. Потому что мы еще, может быть, мы не знаем, какой у вас уровень откровения в этом направлении. Но в нашей церкви, я говорю, сделайте подороже. Кассеты, аудио, потому что эти знания, которые здесь есть, оно дороже, оно дороже. Одна кассета дороже твоей квартиры, дороже твоей машины, дороже всего то, что ты можешь делать в жизни. То, что я говорю, стоит не $10. И я теперь говорю людям, вместо чтобы купить шарфы, вместо чтобы купить брюки, вместо чтобы купить галстук, вместо чтобы купить косметику женщине, идите покупать кассеты. Поэтому у нас, потому что она дороже. Оно дороже. Вот почему, я удивляюсь, я ходил специально сегодня, перед чем я пришел сюда, и смотрел на кассы, на столики. И я удивился, что какие-то еще стоят книги. Я говорю, хорошо, я уеду, а потом поеду в другое место. И вы будете говорить, как нам найти эти книги этого пастора? Вы будете искать. Я вам покажу более интересную вещь. Четвертую главу, Ефесянам пришел. 4 глава. 7 стиха. Главная мудрость в общем деле. В общем деле. Wisdom is a principal thing. Wisdom is the principal thing. Главная мудрость. Главное. На английском мне больше нравится. So, главное это превосходящая вещь. Оно главное во всем. Если вы хотите состояться в жизни, друзья мои, перестаньте искать серебро. Перестаньте